Харьковские социологи опросили горожан, чтобы понять, на что люди, живущие в Харькове, рассчитывают, когда с ними разговаривают о коррупции. Что такое коррупция? Кто с ней должен бороться? Насколько терпимы горожане коррупции? И очень интересные результаты мы получили. Я прошу Александра Кижника, вице-президента социологической компании «Харьковский Украинский», Украинский центр социального инженеринга. Звучит страшно, но на самом деле очень хорошая организация. Александр, пожалуйста, расскажите нам, что думают харьковчане. Спасибо. Добрый вечер, уважаемые участники форума. В завершении нашей сессии я хотел бы предложить еще раз обратиться к вопросу. Как бороться с коррупцией по версии Харьковчан? Коррупция – это слово, которое в украинском языке имеет множество синонимов. Не каждое явление может похвастаться таким длинным синонимическим рядом, который, который э, если вы видите на, на нашем званде, ну даже не может все синонимы пропустить. Что это значит? Это значит, что явление коррупции фактически укоренилось в нашу повседневную жизнь и значит выкорчивать его будет достаточно сложно. Почему необходимо определить единое понимание проблемы коррупции? Потому что прежде всего феномен коррупции включает в себя и является достаточно сложным и противоречивым явлением, которое требует всестороннего и комплексного изучения. Поэтому наш коллектив решил обратиться Харьковчан, и спросите у них, что они думают о коррупции, как с коррупцией следует бороться. И с некоторыми рецептами харьковчан, как нужно бороться с коррупцией, мы бы хотели вас сегодня познакомить. Мы определили, что коррупция входит в десятки самых острых проблем жителей города. Наиболее Вы можете обратить внимание, наиболее коррумпированные сферы это медицина, чиновничество, суды и прокуратура. Именно в этих сферах прежде всего харьковчане ожидают конкретных действий. Также мы поинтересовались, как харьковчане реагируют на коррупцию. Большинство стремится избегать открытого конфликта со взятым 37% опрошенных, кто каким-то образом стал первым свидетелем коррупции, ответили, что они не предпринимают никаких действий. Почти столько же, как вы видите на графике, людей не постеснялись признаться, что они решили этот вопрос. И лишь каждый пятый предпринял хоть какие-то действия по предотвращению или борьбе с коррупцией. Написал на обратился стоящему руководству, обратился к СМИ или предпринял другую действие. Нам стало интересно, почему и чем аргументируют свою позицию харьковчане, почему они не хотят бороться с коррупцией. Половина харьковчан аргументируют свою позицию тем, что считают эту борьбу бесполезной. 20% опрошенных уверены, что их взятка вполне по устраивает. 12% опрошенных вообще не представляют себе, как можно без взятки сегодня решить хоть какой-то вопрос. Фактически мы говорим, что для этих людей взятка становится, и коррупция в целом, точнее, становится нормой жизни. Это своего рода традиция. Возникает вопрос, что делать? По итогам исследования можно сделать вывод, что, во-первых, необходимо преодолеть толерантность и коррупции. А во-вторых, необходимо обеспечить реальное наказание за взятку. Важное место в противодействии коррупции должна занять просветительская деятельность. Необходимо показывать выгоду, почему следует бороться с коррупцией и какие позитивные результаты мы можем получить. А также у людей должно быть четко сформировано устойчивое убеждение и приемлемость взяток. Возникает вопрос, возможно ли это. Исследования показывают, что возможно. На рисунке видно, что почти 40% оброшенных харьковчан не приемлют коррупцию и взятку, в частности, как возможность ускорить какое-то решение какого-то своего вопроса. Еще почти каждый третий опрошенный в целом колеблется с ответом на этот вопрос. Именно такие люди – это основной ресурс борьбе с коррупцией. Харьковчане нуждаются в объединении и поддержке в борьбе с коррупцией. Следующий вопрос – это как бороться с коррупцией. Как вы видите на рисунке, 40% поддерживают идею ужесточения мер наказания за коррупционные действия. 27% считают, что наиболее оптимальным выходом из сложившейся ситуации это будет повышение уровня жизни горожан и населения в целом. Но я думаю, вы согласитесь, что если мы не должны думать каждый день о том, как прокормить себя, как выжить, мы если мы этим не решим проблему коррупции, ну по крайней мере мы можем снизить ее остроту. Но я хотел бы обратить ваше внимание на то, что фактически больше 27% вопросов указывают еще одно важное действие, которое мы можем совершить. Это необходимость формирования антикоррупционного мировоззрения. Мы должны сформировать неприемлемость взятки, коррупции, как явление, которое не должно иметь места быть ни в каких формах, как обчане так и, в чат, и в. Также в этой с в контексте актуальным будет это формирование новой и особой правовой культуры. И, э, причем повышение правовой культуры как раз может выступать одним из действенных механизмов борьбы с коррупцией знаешь свои права, знаешь, как их защищать, когда а за коррупция – это твой враг. Возникает вопрос, кто, по мнению Хакерча, должен бороться с коррупцией? На следующем слайде вы как раз можете увидеть, что это будет синий столбик, что прежде всего это сами граждане. Хакерча не уверены, что самыми основными субъектами борьбы с коррупцией есть сами люди. Лишь каждый четвертый, пятый опрошенный отмечают в качестве таких субъектов различные органы власти или различные службы. Но важен другой вопрос. Как харьковчане оценивают, кто реально борется с коррупцией? Прошу посмотреть на географию. Это красный столб. Увы, две трети опрошенных считают, что, бороться, что сегодня никто с коррупцией вообще не борется. Но, наверное, если так думают, харьковчане неудивительным является тот факт, что... Когда мы сталкиваемся с коррупцией, мы боимся, не хотим предпринимать какие-то действия борьбы. Но я прошу обратить внимание на другие показатели. Оценка усилий различных органов власти и различных служб. 1-2%. Именно 1-2% населения, жителей города Харькова видит реальные шаги в этом направлении. И напротив этого, хочу обратить внимание ответы относительно самих граждан как субъектов борьбы с коррупцией, специальные общественные движения, которые поставили свою цели в борьбу с коррупцией и волонтеры. Это 7-8% здесь граждане Украины, в нашем случае жители города Харькова, видят реальных субъектов борьбы с коррупцией. Да, мы можем, можем сказать 7-8%, разве это высокие показатели? Но согласитесь, это выше минимум в 4 раза, чем успех с точки зрения оценки горожан успех других органов власти. Соответственно, мы можем сказать, что именно граждане и общественные организации являются сегодня основными борцами с коррупцией. Харьков надеется на граждан и общественные движения в борьбе с коррупцией. Харьков надеется на нас с вами. Харьков надеется на участников этого форума. Мы надеемся и в на результативность, а не декларативность результата этого форума. И вместе мы проведем необходимое очищение. Спасибо. Спасибо. Спасибо спикерам.